Приветствую вас, друзья, на нашем канале Toys World. И сегодня у нас интересная книжечка, 5 новогодних песенок. Расскажи, Снегурочка, пианино. Ну что, попробуем. И хватает чуба собачок. Ёлочка сигналит мне огнями. Новогодний маячок. Лесу родилась ёлочка, лесу она росла. Зимой недостойная, зелёная была. Маленькой ёлочке холодно зимой, из лесу ёлочку взяли мы домой. Из лесу ёлочку взяли мы домой. Вот такая вот книжечка пианино. Купили мы ее за 460 рублей. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, не забудьте комментировать. До новых видеообзоров.